Всем привет, друзья, меня зовут Матвей, и мы продолжаем играть в Метель, но на этот раз мы уже начинаем не вторую главу, а мы сегодня зайдем в секреты и посмотрим что-нибудь секретное. Ух ты! Секретная маска в главе Алана. А, да? Окей. А что такое инвентарь? Мне тупо интересно. А, мы тут можем сами маньяков создавать. И тут у нас маска кролика. Ну давайте мы... Интересно, почему у нас был выбран Чумной доктор? Ну ладно, давайте мы уже сегодня вот этого возьмем. Мы снова начинаем играть за Алана. Так, мы пропустим. Ой, нет, сейчас же реклама. Ой. Так. Простите. Нужно выбираться отсюда. О, это что? Это тыква. Уже 6 из 20. Ну да, я тут чуть-чуть за кадрами играл в Метели. Но это без вас я играла. А, точно. Сейчас там надо молоток найти. Так, здесь его нет. А, вот оно. Черт. Что это за шум? Ха, это ничей шум. Нужно поскорее вернуться в клетку. Да мы уже возвращаемся. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Ой, да он не заметит. О, сменился. Сменился, вот. Что-то здесь не так. Действительно, тут все на своих местах. Видимо, показалось. Ну, показалось. О, смотрите, там что-то есть. О, смотрите. Там какая-то башня. Окей. Так, ладно. Теперь мы включаем панель управления. Мы должны ввести пароль. Пароль, насколько помню, это север, запад, восток и юг. Это у нас 1, 8, 2, 6. Вроде бы. Но я не помню уже. Так. 1. Ой. 8, 2, 6. Да в смысле? Я не помню уже пароль. А. Ладно, тогда попробуем зайти через рекламу. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Но не все так. Видимо, показалось. Ну, показалось, я же говорила.
Ладно. Ой, нет, опять эта реклама танков. Чё ж так громко? Чё там была утка? Ну, я просто... Если вы подумали, почему я так сказал, о нет, опять эта реклама танков, я просто не особо люблю игры про танков. Я в них так-то нормально не умею играть. Ладно. Сейчас мы подождем 10 секунд. Ну, уже 5. Все, дверь открыта. Просто прекрасно. А вот как раз наша маска кролика. Ладно, ладно, ладно. О, тыква еще одна. Лом сразу. А, уже гвоздодерна. Раньше же мы его ломом называли. Рука уже просто начинает болеть. Так, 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 так. А, точно. Черт! Кто это там шумит? Ничего не было. Ладно, сваливаем. Все, оно закрыто. Ой. Случайно открыл ящик и закрыл его. Так, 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 давай быстрее. Уходи уже. Видимо, показалось. Показалось, я же говорил. Вот, вот. Тут часть от кирки. Это. От ключа. О, вот как раз часть нашей кирки. Так. Идем, идем, идем. Так. Делаем вот так. Теперь мы делаем вот так. Что это за шум? Ладно, уходим. О, кстати, смотрите, нам кирка еще пригодится. Ой, рука уже затекает. О, смотрите, он ящик нам какой-то несет. Здорово. Капец, у тебя маска стрёмная. Сварщик. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. О, так как опять реклама? Чё так громко?
смысле опять реклама? У меня же... Я же не нажимал никуда. Заболела она, нос промывать. Во сколько ты уезжаешь? Во что мне маме сказать? Ура, 3 секунды осталось. А? А, это подсказка. Блин. А я что-то забыла про ее существование. Так, мы берем сейчас отвертку. Заметьте, у нас уже почти... У нас весь инвентарь такой. Так, мы берем кусачки. Кусачками мы режем цепи. Мы делаем вот так. Мы закрываем тут дверь. Ну, ставься. Ты по... А, да? Нет, нет. Кто это там шумит? Давай, давай. Так, сейчас я сделаю вот так. Все. Давай, давай, быстрее. Ну давай уже быстрее, лифт ты. Ну, живо открывай дверь. Угу. Сейчас открою. Так, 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 так. Давай быстрее. Сейчас мы делаем вот так. Ага! Где ты, черт возьми? 8. Окей. Тыква там. Так. Сейчас мы режем. У нас есть 8. Нифига себе. А вот и наша маска кролика. А, серьезно, мы ее не можем взять? Ну, зато хотя бы можем взять тыкву. И на том спасибо. Так. 8-3. И тут у нас собака. Ой, она не кусается. Это хорошо. Так, я еще там видел вот эту вот башню. Давайте мы в нее зайдем. И посмотрим, что там как есть. 1. Маньяк тут. И значит у нас пароль... Или что у нас? 851. Непонятно. Непонятно. Ну ладно. Открываем дверь. А, нас паролем. А может пароль 851? Не понял. Почему? Может тогда 815? А какой тогда?
5-1-8. Может тогда 8-1-5? А, нет, мы уже пробовали. Хитрый разработчик игры сделал. Да так, что мы не можем зайти. Будильник отключить. Так. Не вовремя он. Так. Не, по-моему, мы так... А может вот так? Да ну откроешься ты или нет? Не, ну давайте мыслить логично. Ой, что это я? А так мы не можем взять? Нет. Мы можем вообще что-нибудь пооткрывать там? Нет. Это, походу, все текстуры. О, мы, кстати, можем зайти. Я чуть не умер от страха. Я, пожалуй, не буду его тревожить. Нам не надо неприятностей. Пять? Нет, 8-5-1. Логично, что это пароль? Давайте снова ведем. Пять, 8-1. Жаль, что тут через рекламу нельзя зайти. Да ну откроешься ты или нет? Капец, видео уже затягивается за тебя. Ой, на 18 минут. А может быть тогда 8-5-1? Ну или давайте тогда поменяем местами. То есть, типа 1-5-8. Капец. Ну это же капец полный. Как нам собрать эту маску? Может быть 5-1-8? Не, да мы уже 100% просто... Мы используем уже коды, что использовали. Да как же тебя-то собрать? Вот же гадина. Уже других слов нет. Можем открыть, кстати. А, да. Ну тут так-то ничего полезного нет. Давайте мы отойдем от этого маньяка. Вообще. А
А может быть 1.5.8? Или 1.8.5? Ой, да нет, стоп. Ну, ладно. Хоть мы видео не получили маску маньяка, но это сделаю я уже за кадром. Ну, ладно. А на сегодня все. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Обязательно жмите на колокольчик, оставляйте комментарий и смотрите мои предыдущие видео, чтобы на них хотя бы какая-то активность была. Всем удачи и всем пока.